Всем привет, с вами снова Потапыч. И сегодня я открываю новую рубрику по названием «Механизмы Minecraft Pi», в которой я буду строить механизмы и показывать, как я это сделал. То есть строить механизмы заново, но на видео. И в этот раз у нас чудо-печечка. Простая печечка, неважно. Теперь, чтобы нам ее подпалить, нам нужно нажать на кнопочку. Вот. И теперь она у нас горит. Теперь мы можем засунуть в эту вот печечку, точнее в то, что мы хотим приготовить. Так, я нечаянно курицу заспавнила. И ждем тут. И нам уже доставляется самая настоящая жареная курочка. Опаньки. Неплохо. Ну и вот. Как бы теперь мы закончили нашу работу. И мы хотим потушить печку. Поэтому мы нажимаем на этот рычаг. И, я не смог сделать так, чтобы убиралась вода, ибо Minecraft Pi еще не добавили поршни. Извините меня за этот фейл. Да и потушение огня можно было сделать с помощью поршней. Не вышло, и, как я уже говорил, поршни Minecraft Pi еще не добавили. Теперь мы начнем строить эту печку. На новой платформе. Так, нам понадобится платформа 8×5. 8 длину, 5 ширину. Короче, сейчас увидите. Так, теперь нам для вот этой вот штучки пригодится. Еще штуку. Так, нам пригодится. Теперь нам пригодится зажигалочка. Редстоун, зажигалка. Потом нам пригодится рычаг, кнопка. Нам еще также пригодится раздатчик. И нам пригодится, разумеется, элемент, с помощью которого мы будем самый основной декор быть. И, насколько я помню, еще ведро воды. Так, все, вроде все. Так, теперь мы строим нашу печечку вот по данному формату. Посерединочке строим печечку. Так. После чего мы забыли все-таки, что нам нужна была еще решетка. Все, теперь мы вспомнили. И также нам еще пригодится, я даже не знаю, у меня инвентарь не резиновый, понимаете? Так, нам пригодится адский камень. Ставим тут раздатчики и тут. Теперь вот сюда ставим. Так, вот так вот все ставим. Теперь закрываем вот тут сверху. Тут оставляем дырочку. Так, и, кстати, вот в комментах вы напишите, пожалуйста, успеваете ли вы за мной. Если нет, тогда я буду делать все помедленнее, чтобы было более понятно. Если да, то напишите да, и я буду делать как обычно. Так, и да, пока я еще не закрыл это, нам сюда нужно будет доставить ведро воды. Это, к сожалению, придется вручную пополнять. Так что тут еще можно лесенку поставить, что ли. Чтобы можно было набирать, было удобнее. Теперь расставляем. Так.
И тут кнопочку. Теперь проводим редстоун. Вот так, так, так. Так и так. В общем-то, что у нас получается? А, точно, я забыл зажигалки положить. Да, вот так вот. Так, теперь потушим, давайте. Так. Так, теперь... Ну, вот сюда можно курицу положить или что-то такое. В общем-то, печка готова. С вами был Потапыч. Всем пока и пока-пока. До новых встреч. И да, я забыл продекорировать. Ну ладно, за выпуском сделаю. Пока-пока.